Есть в природе равновесие, его нарушать нельзя. В жизни это тоже важно для тебя и для меня. Чтобы было равновесие, надо с вами нам, друзья, не убрасывать отходы, не загрязнять моря. Меньше ездить на машине, не пускать с дым, чтобы не летали в атмосфере и не делали там дыр. Меньше фантиков, бумажек, ты по улицам бросай. Тренируй себе ты ловкость, точно в урну попадай. А когда захочешь кинуть, ты бумажку не в картину. Ты подумай о природе, нам еще здесь жить как вроде. модное слово. Раньше природа не знала такого. Банки, бутылки в кусты не бросайте, в реку отходы и нефть не сливайте. Крысы и мыши теперь процветают, ценные виды, увы, исчезают. Кто сигареты себя отравляет, кто-то наркотик употребляет. Новый Чернобыль нам рада готовит, если общественность не остановит. Те, кто на свалках сжигают отходы, все отравляют, и воздух, и воду. Наша планета пока что жива, но без защиты погибнет она. Муравейник дом Миролюбивые жильцы без дела не сидят. С утра на пост бегут бойцы, а нятки в детский сад. Рабочий муравей спешит дорогой трудовой. С утра до вечера шуршит в траве и под листвой. Ты с палкой по лесу гулял, и муравей дом, шутя, до дна расковырял и подпалил потом. Покой и труд большой семьи нарушила беда. В дыму метались муравьи, спасаясь кто куда. Трещала хвоя, тихо тлел сухой опавший лист. Спокойно сверху вниз смотрел жестокий эгоист. За то, что так тебя назвал, себя я не виню. Ведь ты того не создавал, что предавал огню. Живешь ты в атомный наш век, и сам не муравей. Будь человеком, человек, ты на земле своей.